Ракетный эсминец ВМС США Грейвли вошел в акваторию Балтийского моря, сообщает спутник News.com со ссылкой на данные мониторинговых ресурсов. Корабль зашел в Балтийское море через Северное море и Датские проливы. Утром военно-морские силы США опубликовали на своем сайте фотографию эсминца в районе Копенгагена. В подписи говорится, что корабль находился там в рамках запланированного посещения порта. Большой десантный корабль ВМС США вошел в Черное море Грейвли, флагман первой постоянной военно-морской группы НАТО. Он способен нести до 56 крылатых ракет «Томагавк» и оснащен системой противовоздушной обороны. В начале недели в Черном море вошел эсминец «Форт Мченре». Конечной точкой назначения этого корабля стал порт Румынии. ВВС США пояснили, что эсминец прибыл туда для совместных учений. Ракетный эсминец ВМС США Грейвли вошел в акваторию Балтийского моря, сообщает спутник News.com со ссылкой на данные мониторинговых ресурсов. Корабль зашел в Балтийское море через Северное море и Датские проливы. Утром военно-морские силы США опубликовали на своем сайте фотографию эсминца в районе Копенгагена. В подписи говорится, что корабль находился там в рамках запланированного посещения порта. Большой десантный корабль ВМС США вошел в Черное море Грейвли, флагман первой постоянной военно-морской группы НАТО. Он способен нести до 56 крылатых ракет «Томагавк» и оснащен системой противовоздушной обороны. В начале недели в Черном море вошел эсминец «Форт Мченре». Конечной точкой назначения этого корабля стал порт Румынии. ВВС США пояснили, что эсминец прибыл туда для совместных учений. Ракетный эсминец ВМС США Грейвли вошел в акваторию Балтийского моря, сообщает спутник News.com со ссылкой на данные мониторинговых ресурсов. Корабль зашел в Балтийское море через Северное море и Датские проливы. Утром военно-морские силы США опубликовали на своем сайте фотографию эсминца в районе Копенгагена. В подписи говорится, что корабль находился там в рамках запланированного посещения порта. Большой десантный корабль ВМС США вошел в Черное море Грейвли, флагман первой постоянной военно-морской группы НАТО. Он способен нести до 56 крылатых ракет «Томагавк» и оснащен системой противовоздушной обороны. В начале недели в Черном море вошел эсминец «Форт Мченре». Конечной точкой назначения этого корабля стал порт Румынии. ВВС США пояснил,